Он стоит в тишине. Все уже было сказано без слов. Все уже передано через взгляд. Осталась лишь одна истина, которую нельзя забыть. Ты был пробужден, чтобы пробудить. Ты сам и тот, кто тебя послал. Теперь ты знаешь не умом, а бытием. Он не чувствует себя избранным. Нет ореола, нет света, нет ни гордости, ни сомнения. Только странная тихая ясность, которая не греет, но и не отпускает. Это последнее понимание, которое невозможно передать. Оно не вдохновляет, не возвышает. Оно просто включается, как точка в глубине, как источник. Это не откровение, это напоминание. Это не объяснение, это включение в замысел. Это не цель, это место, из которого начинается следующее действие. Он вдруг понимает, дом – это не точка возврата, это внутренний код, который просто оживает, когда ты к нему прикасаешься. Не возвращение, сопряжение, не финал, порог. И он знает, оставаться не его путь. Ему не позволено быть довольным. Ему не дано уснуть в мире, даже если он стал домом. Он был пробужден не чтобы выжить, не чтобы понять. Он был пробужден, чтобы стать маяком для других. Тишина между ними заканчивается не звуком, а движением внутри. Он поворачивается не телом, а сознанием. И идет. Без гарантий, без цели, с одним знанием. Путь продолжается. И он часть того, кто теперь зовет других.